У нас сьогодні буде незвичне відео, тому що це буде не тільки про красу, в розумінні прикрашувати, а в розумінні здоров'я. І дочекайтеся, воно буде складатися з двох частин. Частина перша. Ми підемо з вами по магазинам вибирати спортивні костюми, щоб гарно виглядати, собі подобатися під час тренування в дзеркалі, або просто, якщо ви щось інше робите, щоб саме для цього, щоб вам покращити настрій, додати мотивації, виглядати гарно, подобатися собі. Це дуже важлива складова для мотивації, для того, щоб довго тривало це робити. Тобто, ми будемо вибирати луки для тренування, і в другій половині я вам покажу я запросила свою подругу, реабілітолога, і ми пропрацюємо. Вправи, які вам точно будуть корисні. Вона, лікар, вона бачить, як це працює для того, щоб відновити функціональність. Я дуже буду вам вдячна за лайк, підписку, коментарі. Люблю, цілую, дивимося. Добрати для себе оновити для тренувань. Отже, зараз будемо приміряти спортивну одежу. Так, перший варіант. Ніжніші, ніжні, рожевенькі спортивні рючки і такого кольору та футболочка. А, Мені здається, дуже круте поєднання. Дуже подобається цей колір, такий ніжний. І разом з поєднанням воно так трошечки приглушає його. Так було б дуже а-ля Барбі. а з цією футболкою вона виглядає дуже доречно. Інші красотки, звичайно, треба. Це я в своїх яких прийшла. Крута. Очка і брючки. Менше розмір цих рожевих, які мені дуже сподобались, дуже ніжні, сидять прекрасно. Єдиний недолік це досить такі прозорі, треба думати, яку білизну надягаєш. тому що ми бачимо, як вони просвічують. але сидять просто чудово. То, думаю, мабуть, по-змоці дуже мені подобається це поєднання. Таке класне. І ще подивитися, як це буде з джинсами, наприклад, з джинсовкою. Чи можна його так підбирати, знаєте, луки до якоїсь жакетику, щоб не тільки на тренування, а можна десь там вийти прогулятися. Я всю ту саму футболочку і взяла допові брюки. Це вже більніша тканина. Вона така може бути і весіни, і зимою їх можна носити. В них цікаво. Так, бачите, по косі йде технія смужки, але ви не бачите такого укороченого формату. Такі досить цікаві, мені подобаються. соревнования с Посадка высока. прям тоже высоко. Так, до этих брючек взяла. Не было до них такого самого комплекта, потому что я завтра подвигаюсь. А... Такий топ. На молнии. Дуже широкі брючки з трьома лампасами. Дуже широкі ромп Не знаю, чи буде зручно проливає, але їх можна використовувати, наприклад, з піджаком і як на таких спортшиклок. Показати, як виглядають брючки. Без купочки зеленого Дякую. А ми тільки зелений. Тут контрастніше виглядають лампаси. На синьому, темно-синій, а тут яскраві кольори, білі, фірмові їх мацінувати. Дуже звичайно такі свіжий. Спортивний костюм. Мені подобається на одну тону. З любимо, українці ми <му> вишиванки, де всі. вот такой какой-то прекрасной, природней, И на спинке, Дивіться, какие там ялычки. И тут на ножках, вот, -вот и внизу. И, естественно, тяжелая також є. И. и тут на рукопочку такую шья. Это красиво. це прекрасно. Ще попробую взять на розмір, поменьше, взять на что? У меня лобото X мне тоже подобается. Прекрасно сидят сзади. Вышивка. Класс. С... Просто стилизую его с джинсовой рубашку, курточку. Тоже прекрасно. Червоная с блокетом. Тоже крутой будет И там вышивка и в резинку здорово. Мне тоже подобается. Я к вам. Це щось таке. Отаке. Тепер. Чи з цією курточкою? Тут більш притарніший свилад. Ну, десь ви поняли. Брюки не обговорюються. нашу тему про спортивний одяг, але спортивний одяг це не тільки про топ і брюки чи спортивний костюм. Це про здоров'я, про красу, про сприйняття себе. Я за те, щоб ми займалися тим, чим нам подобається, але регулярно. Просто хто хоче, просто гуляє, хто хоче, просто бігає, робить вправи, ранішні немає значення, але. Зазвичай, навіть як з нами займається персональний тренер, у нас є якісь свої особисті побажання, що ми хочемо додати, що ми хочемо посилити, щоб ми гарно виглядали в тому одягу, який нам подобається. І, наприклад, у мене дуже багато там запитань до різних частин тіла, і для того, щоб ми пропрацювали це, попросила свою подругу лікаря реабілітолога яка е, займається з пацієнтами. Звичайно, це вона займається з ними не для краси, а для того, щоб відновити повністю функціональність е, тих чи інших органів систем. Але вона дуже добре знається на тому, як працює м'язова система і е, е, які найкращі результати можна досягти. Тому перше. Мы все сидим много сидим в гаджетах, и у нас есть проблемы от нашей верхней частью. Какие будут ваши порады, какие особо что делать и сколько раз я теперь повторю, сколько раз на день? шей день? давайте начнем с упражнений по методике Маккензи, потому что нам всем важен шейно грудной переход. Она показывает, я просто да, там, я там буду... где у нас <пражнений> образуется холка, скапливается лимфа, и мы сейчас поработаем над этим отделом. Ага. Первое упражнение, чуть-чуть подбородок вперед-назад. Вперед-назад больше, да. Отлично. Чуть-чуть ниже подбородок. Угу. Назад особенно. Когда, то есть мы не запрокидываем голову, а двигаемся в горизонтальной плоскости. Медленно, плавно, 10 раз. Да. Второе упражнение. Кладем свои пальчики на подбородок. Повторяем то же самое движение чуть-чуть вперед, назад и додавливаем на подбородок пальцами, назад Главное следим, чтобы мы не забракидывали голову. Подбородок параллельно полу. 90 градусов между подбородком шеей. Третье упражнение. То же самое. Пальчики на подбородке. Вперед. Назад. И теперь подбородок к небу. Возвращаемся в исходное положение. Вперед, назад и вверх к небу. Замечательно. Можем добавить упражнение для растяжения платизмы нашей. Здесь мы уже будем сочетать дыхание. Делаем спокойный вдох, выдох. Задерживаем дыхание. Подбородок вперед, вытягиваем вперед и нижнюю челюсть. Угу. Руки назад. И должны почувствовать напряжение. Считаем до десяти. Возвращаемся в исходное положение. Вдох. Выдохнули. То есть делаем вдох. Выдохнули. Задержали дыхание. Выдохнули. Для мышц между лопатками, для наших плечи поскольку все много сидим и э, в компьютере, да? Самые простые упражнения, их все знают. Поднимаем руки вверх, лопаточки углы опущены. И опускаем локти вниз, лопатки углов вниз. Проделываем. 5-7 раз до 10. И, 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 да, подбородок параллельно полу. Сколько таких повторений требует роботы кожной? Каждое упражнение повторяем от 7 до 10, до 12 раз, в зависимости от вашей физической подготовленности. Угу. Дыхание свободное, только там меняем дыхание, где мы на этом сделали акцент. Угу. И повторяем хотя бы 2-3 раза в день. Угу. Это можно сделать себе. Я своим пациентам рекомендую, кто сидит за компьютером, правило пятерки. То есть посидели и каждые 2 часа подняли плечи 5 раз. Лопатки свели пять раз. Это вот эти наши движения. Пять раз. Пять раз повторяем. Пять раз, пять упражнений. Все. Угу. Проработали шейно-грудной отдел. И дальше включились в работу. Да? Давайте попробуем такое диагональное упражнение, функциональное. Ноги на ширине плеч. Раз. И уйдем назад в диагональ. Отлично, попробуем с другой стороны так, как... Да, и уходим сюда. Самое простое, то, с чего мы начнем, потому что оно уже тренирует равновесие и координацию. Угу. Если у нас с этим все в порядке, то мы просто потом с вами усложним. Вперед-назад. И еще потом э, вперед. Назад. А теперь пойдем с выпадом вперед. Это позднее, это на усложнение, на угу. прогрессирование. Пока. Да, да. А что такое динамическое упражнение, скажи? Динамические упражнения это когда мы с вами сгибаем, разгибаем и мышца работает в динамическом режиме. Согнули, мышца сократилась и укоротилась, разогнули, мышца расслабилась и удлинилась. Есть у нас статические упражнения, когда мышца сокращается, мы удерживаем ее, но она не изменяет своей длины, она остается той же длиной. Статика. Это все упражнения на удержание собственного веса, либо мы можем брать какой-то груз. мы не будем путать твоих подписчиков, потому что есть эксцентрические и так далее, и так далее. Вот давайте какие-то самые простые. Это будет наступного раза. Если вас напишите, пожалуйста, чи вам это важливо, чи потрібні какие-то дополнительные, поглиблюющие. Да, мы можем также здесь поработать в статике про левое колено вперед, правую руку. Но это всем известное упражнение, да. да? И его мы можем делать на задержке дыхания. Вдох, выдохнули и на задержке дыхания. И мы все чувствуем, как здесь растягивается этот отдел. Сколько таких требо на каждую сторону? минимум пять раз. Те мышцы, которые работают средние малые годичные, отводящие, да? мы можем им делать динамику, можем делать им статику на удержание. При этом мы помним, что когда мы делаем упражнение для нижней наконечности, первое, подбородок параллельно полу, плечи расправлены, втянут живот, да, руки на поясе. Можем делать тоже на задержке дыхания. Вдох, выдохнули, потик подтянут и вторую ножку отвели носочек на себя. И вы прям почувствуете здесь сразу огонь. Да, да, да. И возвращаем в исходное положение. Да. ягодичная мышца, ее функция, она разгибает ногу в тазобедренном суставе. Если мы будем ее отводить назад, будет работать и ягодичная мышца, но включаться будут и поясничные мышцы. Мы можем делать эти упражнения. Можно. Но если мы хотим, чтобы работала чистая ягодичная мышца, тогда мы будем ее вести спереди назад. То есть мы поставили ее на пяточку и ведем с таким напряжением. Вы можете приложить ладошку, почувствовать, что здесь чистая ягодица будет работать. Здесь у нас может быть несколько режимов. Мы можем тянуть резинку, мы можем просто делать э, само напряжение в ноге удерживать и чуть-чуть совсем назад отвалить поставили как пошире ножки, носочки развернули, пяточки вовнутрь. Насколько это получается? Вот мы делаем вдох, выдохнули, подтянули живот, не дышим и приседаем, коленки разводим в стороны. Здесь все работает. И стараемся ягодицы вперед выдвинуть. Вот здесь у вас будут и ягодицы работать, и бедра будут работать, и приводящие все мышцы. Да, прекрасно. И вернулись. Из этого упражнения можно сделать динамически, как вы сказали, просто приседать и возвращаться. Подбородок параллельно полу, лопатки опущены, живот подтянут. И присели, встали. Это самое легкое упражнение. На усложнение оно пойдет, когда мы приседаем. Раз, два, три. Задержались и также раз, два, три. Медленно встали. Прогрессирование на счет пять. Ну больше. Два, три, четыре, пять. Задержались. Раз, два, три, четыре, пять. Это если у вас нет проблем с коленом. А если проблемы с коленом? Если <laughs> проблемы с коленами, ставим ножки ближе и просто легонечко присели. Но мы почему стараемся развернуть и выдвинуть вперед а -а -а. ягодицы, чтобы здесь ягодицы включались. А -а -а. Да, да. Медленно, не глубоко приседая. Погодичную да. мышцу. Да, укладываемся здесь удобно. Голову. Левую ногу свешиваем вниз. Вниз она прямая, на краешек ложимся. Угу. Да. Ставим ногу на носочек. На носочек. Да. Вот. Колено ровно, поднимаем вверх до горизонтального уровня. И носочек вниз, чтобы усилить. Вот так, угу. вниз, опускаем. Поднимаем, опускаем. Это динамические упражнения чтобы спрогрессировать да, по нагрузке, мы можем поднять и удерживать минимум 7 секунд. Выше горизонтального уровня не поднимаем. Прогрессирование заключается в том, что я могу медленно на счет 3 поднять, медленно на счет 3 опустить. Носочек вниз. Медленно на счет 3 опустить. Можем повторить каждое движение по 3 раза. Замечательно, 15 раз. И будем иметь красивые ягодицы самое усложненное, когда вы сгибаете ногу в колени. Ага, вот это. Да. Угу. Носочек на себя вниз. И я бы ее тоже спустила чуть-чуть. Но она сложная. Если есть проблемы в пояснице, то нет. Угу. А так это. Если у вас Да, это классическое упражнение. Ножки вместе положите, согните в колени, э, да, носочек на себя, и вот вы поднимаете вверх. Обе? Не, одну, одну, одну. Да. Это же качает ягодичку. Хоча... Це класичне упражнення. До да. речі, вправа на спину, якщо у вас починає щось боліти, завжди мене виручає. Максимально вдих, видих, підберіть паралельно підлозі і скручуємося на видосі, позвонок за позвонком. Якщо вам не вистачає видиху, ви не звернулися. Зупиніться, зробіть знов вдих видих, і на видосі продовжуйте скручуватися. І так само піднімається. Зробіть цю вправу 3-5 разів. Але якнайшвидше, як тільки вас починає боліти спина. Почали? Видох, живі тянули, Позвонок за позвонком, скручуємося. Ручки висять звільно. От я закінчила, в мене вже вдих закінчився, знову вдих видих і продовжую знову позвонком. Трошки повисіли. Знову вдих, видих і розкручуємося. Выдох и продолжим. Ставим на выдохе. Развернули плечи, погляд перед собой и подбородье параллельно подлозе. Это швидка допомога для вашей спины, для вашей статуры, чтобы снять бег. Для снятия отека лимфостаз. Лимфостаз? Ну, это не совсем лимфостаз.